Перед нами бесшумный тактильный переключатель. Верхняя крышка из полиамида на 4 защелках, что уже радует. Стем из полиоксиметилена с дополнительными стенками вокруг крепления. Нижний хаузинг, как и верхний, из полиамида с классическими направляющими. Замыкающая пластина стандартная. Из особенностей это плавная неагрессивная тактильность, которая достигается за счет кривизны ножек стема. Такие ножки в принципе повторяют кривую на графике переключателя. В свечах такого рода кривую изображают как равномерную волнистую линию. Тишина достигается за счет силиконовых вставок по бокам стема, и при нажатии они просто амортизируют.